А по одному пункту закона нам нужно что-то сделать, другой звучит как догма, которую, ну, как бы она вот есть, и все, она неизменная. Поэтому начинают выпускаться подзаконные акты. Это постановление, указы, в первую очередь, указы, указы. Пятое. Постановление, постановление, ну и дальше там распоряжение. Вот это какие виды документов бывают. То есть вот самый первый ⁇ это Конституция, законы, разновидности. Это даже не третье, это не то, что под ними. Это просто виды законов. Это кодексы. А это подзаконные акты. Можно их так еще вызначить. Подзаконные акты. Законные нормативно-правовые акты постановления, распоряжения, решения и так далее. Тут мы с вами разобрались. Я не буду вникать во все это, потому что, если вы захотите, мы потом разберем это подробнее. Сегодня я хочу вам, вас ознакомить, что есть разные структуры, и у каждого органа есть свои документы. Допустим, нет указов у кабинета министра, есть у президента. Понимаете? Нет постановлений там да, у одного органа, есть только у другого органа. Нет решений там-то, да, есть только там. Поэтому, когда мы говорим указ, мы сразу подразумеваем кого? Президента. Президента сразу подразумеваем. Так а теперь мы с вами давайте разберемся с ветвями власти. То есть тут вот угодно мы немножечко разобрались. Скажите мне, пожалуйста, знаете ли вы, сколько у нас людей власти в государстве? Не стесняйтесь, я все очень хорошо. Знаете ли вы, сколько у нас ветвей власти? Не знаете. Хорошо. Вы знаете. Вы просто, может быть, где-то не понимаете, что это ветви власти. Но то, что я вам сейчас назову, вы это все знаете. Ветви власти. Для чего это нужно? Чтобы вы понимали, как здесь себя защитить и как влиять на эти ветви власти. Первое. Законодательное. И третья, какая? Подскажите? Судебная. Есть, правда, четвертая, но она не, не ну, официальная, она не признана, но это, как говорится, ее называют средством массовой информации. Потому что, обладая информацией, можно управлять миром. Кто владеет информацией, тот владеет миром и ее называют четвертой ветвой власти. Но на самом деле в Конституции закреплено три ветви власти. Что такое законодательная и кто ее представитель? Кто имеет право у нас издавать законы? Как вы думаете? совершенно верно. А еще кто? А еще какие есть мысли? Не бойте? Так вот, единственный, единственный законодательный орган Украины – Верховная Рада Украины. Других нет. Просто вот это надо знать, что законы у нас имеют право, так сказать, утверждать, выпускать в мир, в народ только Верховная Рада Украины. И больше никто. Скажите мне, пожалуйста, а что же тогда у нас делает Верховная Рада Автономной Республики Украины? Это не знаю. Вот ну, зачем нам это трудно? Что это такое? Ну, это... Нет. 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 Она те же законы, которые пишет Верховная Рада, просто может быть где-то, как -то, доносит, вносят какие-то свои... Ну, отчасти правильно. Отчасти правильно. Сейчас мы с вами разберем. Теперь идем к исполнительной власти. Что такое исполнительная власть? Да? Исполнительная власть это в первую очередь президент. Президент. Со всей его структурой, секретариатами и так далее и тому подобное. Дальше. Министерство. Ну, кабинет министров с министерством. Естественно. Министров Украины это главный орган. И вот здесь вот первая коллизия с министерствами, министерством Украины. Так вот, новая редакция Конституции Украины, о чем спорят политики? Кто же у нас президент? Потому что в Конституции есть четко, если мы откроем Конституцию, читаем. Президент Украины, статья такая. Тире, кто? Статус президента. Верховная Рада Украины, тире, единственный Законодательный орган Украины. Президент у нас пишет, пишется кто? Гарал. Но никак не написано, что он исполнительный орган. Но если мы почитаем, что делает президент, то его заслушивает, он обладает законодательной инициативой, его заслушивает Верховная Рада Украины, то есть он ей подотчетен. Понимаете, в какой-то степени, поэтому в какой-то степени он является исполнительным органом. Поэтому вот здесь это еще называют коллизией, правовой коллизией. И вот здесь его четкий статус, входит ли он в исполнительную власть или нет, хотя высшим исполнительным органом является кабинет министров Украины. Это высший исполнительный орган. Но президент, тем не менее, курируя вот эту всю структуру, и дальше идут комитеты э, и, э, скажите, со специальным статусом э, центральные органы власти. Спасибо, Руслан Петрович. Центральные органы власти, их называют СОВ, центральные органы власти, ну, с комитеты. Дальше идут областные, областные государственные администрации, государственные ОГА, городские, районные и все. И мы пришли. Вот это вид исполнительная и судебная власть. У нас только два вида судебной, она на два вида. Это конституционный суд и административный суд. Это целые темы, которые изучаются долго и нудно. Если кому-то интересно, я расскажу потом. Меня сейчас интересуют вот эти вот две власти. Я хочу вам объяснить, почему. Повторите, могу повторить, если надо что-то. Судебное. Судебное у нас конституционный суд и административный. Высший административный суд. Назначаются судьи, очень интересно выписано, кто он назначает. Знаете, вот как назначаются судьи? Поскольку у нас в ветве, это я так просто, это все выписано в Конституции. Поскольку у нас. А сколько вообще у нас судей в Высшем Конституционном суде? 18. Делим на 3, Получается 6. Раз, два, три. Чтобы не было такого, да, когда решается какой-то вопрос, то от каждого представители ответы от каждой власти, да, есть свои шесть представителей. Но это там, там, целая песня, поэтому там надо долго и модно рассказывать. Так вот, я хочу вернуться вот сейчас сюда, в Верховный Рад Украины. Верховный Рад Украины, 450 депутатов, тоже все это выбрано. Здесь есть, как она избирается, сколько раз избирается, когда избирается, это более-менее подробно, и вы как бы в этом уже участвуете, вы все это понимаете. Я хочу остановиться вот на чем. Я хочу сказать, что народные депутаты, у нас, если раньше всех депутатов назвали народными, то сейчас народные депутаты, звание народный депутат Украины, народный депутат Украины, это освобожденное лицо, и это тот человек, который непосредственно работает в Верховной Раде Украины. А в Верховной Раде Автономной Республики Крым это орган местного самоуправления, как Джанковский Крым. Всего лишь на все. Просто у него немножко больше полномочий, каких мы потом с вами подробнее, если интересно, разберем. То есть это местный орган, орган местного самоуправления. Такой же, как какой-то сельский совет, поселковый совет, районный совет. Районный мы немножко расскажем. Почему? Потому что есть общей Вот областные советы, районные советы и